Приветствую вас. Здравствуйте. Я из Украины, из Киева. Вы откуда? Я сейчас в Израиле нахожусь. Чудово. На какие темы вы Ну, сейчас я Украину выбрал. Хотел выразить солидарность с украинским народом в его борьбе. Спасибо. У меня вон что в машине. Супер. У меня жена с Украины. Хмельницкий. Чудово место Хмельницкий. А вы откуда? С Киева, вы сказали? С Киева, так, Киев. У меня дед в Киеве жил. Я к нему ездил. Я сам с Урала. Нижний Тагил, знаете, такой город. Е, ну, чув, да. Багато чув про нього. слава Богу, не був напланую. Не я оттуда уехал 25 лет назад. И ты благодарен Богу, что это произошло. Что я тебя Путин заморал еще, знаете, все до Путина я уехал. Дуже мудро вы вчинили так. Да, не запачкался еще там. И с тех пор ни разу там не был, знаете, 25 лет прошло, ни разу не был там в России еще, ни разу. И думаю, как-то не дуже тянет, правда? И, не, и пока мне говорят, когда ты приедешь, я говорю, пока власть не переменится у вас, я не приеду никогда. Ну, бачите, там влада владою, но и сами люди поддерживают то, что сейчас происходит в Украине. Сколько там добровольно идут, сколько так поддерживают. Кому там, не знаю. Ну, знаете, я, знаете, я сам врач, да. Э -э и с кем я учился, с кем я заканчивал институт, ну, 25 лет уже прошло, всем уже по 55 лет. Вам сколько лет? 49. Вот, а мне уже 57. И с кем я заканчивал институт, все же там главные врачи, там уже кандидаты всякие, доктора. Когда эта война началась в Украине, вот эта большая война, у нас дома флаг так украинский есть такой большой. Я его вот так на плечи накинул, сфотографировался и Facebook поставил. Написал, Украина, ты не одна. Как на меня напали все эти орки. Ты что, говорит, предатель Родины, да как ты такое говоришь? Я говорю, где вы эту Родину увидели? Путин, что ли, это ваша Родина, что ли? Они все путиноиды. Все до одного. Я говорю, ты же профессор, блядь, врач, умный человек, доктор наук. Как ты можешь говорить такие вещи? Путин лучший президент, он мне кричит. Там не с кем разговаривать, там даже они воевать, если не идут, они все империалисты, все до сих пор. И если я бы там бы остался, я не знаю, что я бы там делал, конечно. Но мне повезло, и я здесь, как бы, по-другому все это воспринимаю. И когда в Грузии была агрессия у них, до Русия напала на Грузию, да. и то, и то, и то, и то. И я, я знаете, что считаю, вообще-то, здесь, так сказать, честно сказать, что Путин, Путин, вот этот, блядь, должен был уйти тогда, когда подводная лодка затонула. Это был 2000 год. Он должен был сразу уйти после этого, как нормальный человек погибли столько летчиков, столько этих моряков там погибло, он не давал их спасти. Там же стояло судно, это не пинское какое-то судно. Норвежское, Норвежское, Норвежское был, да. Корабль. Да. Пропоновали свою допомогу, да. да. Давайте говорит, спасем вам. Они слышали, как все скучали там на звукоморды. Нет, не дал. Открыли, когда все умерли уже. Так и после этого я сказал, все, Путин никто. А он еще 25 лет у них продержался после этого. Ну, и он... до сих пор еще сидит. И еще, и еще не, не планирует никуда идти, так что и далее будет там сидеть. Да. И его же выбирают, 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 подобается им такое жизнь. Да, им нравится, Путин лучше президента не кричат. В общем, там непонятно, что происходит. А запитать, там, чем он такая... він лучший президент, что он вас обыкрал, да, замест Ти ж гроші пішли би там на медицину, на навчання, на якісь соціальні допомоги виплати. Це зараз все війну бабахкається. Я вже не кажу, чи скільки людей він загубив, скільки там вбитих, скільки поранених і так далі. М -м, покалічених. Да, так, Також все равно хоть комнатши, они этого не розуміють почему-то, я не знаю. кажуть, Бог терпів і нам велело. Вот такое они говорять. Так, да, не жили багато, і починати, то есть так. Да, да. Бедность не порог, там да. что там, ну там, там куча всего такого, да. И что да. мы об Но сейчас я начал потихонечку учить украинский, украинский язык. Для начала выучил это полянниться, чтобы учается. чтобы не, чтобы можно не развернули. Потом хочу спать, хочу спаты, это все такое такие. Песню выучил эту, Оху, Лузи, Червона, Колына. Так что я подковываюсь потихонечку. Ну, тоже, чтобы очень чтобы... в Украину, у меня же папа с Украины, и поэтому я как бы тоже считаю, что это как а бы я чувствую, мая... А я бы вот ваши батьки из Украины, вы кажете, а опинились аж в Нижнем Тагиле? Не-не-не, <клес> папа у меня тогда война была, его, его эвакуировали на Урал. Uh -huh. И, и, и он там остался. Uh -huh. Он маленький был, три годика было. Я uh -huh. Старшая сестра вернулась обратно в Украину, а он уже нет. Поэтому так, он в Днепропетровске родился. Так поэтому, как бы, он говорит, что я с Украины, с Украины, он рожден это на Украине. У него в паспорте написано украинец. А я уже считаю, что я уже с Урала. Первое поколение. Не, вы же не с Урала, Урал уже не стал, где все уже. Ну вот и все. Так что. Я считаю, что это наша моя война тоже с этими орками. Да. Так я... А что там с вашими бармалеями? Уже трох якось в... В... втихомирились, чи нет? Да, так же, у нас, у нас же, у нас же тут это, нескончаемая война тоже идет. Не, ну там же трохи ж побили и ту Хазбалу, и, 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 и хамас уже побили, их так же, ну, нема уже так. Что там, эти лишились, в, в чалми вот эти, Бармалеи. Ну, воюем с ними потихоньку тоже, но, но у них, у нас у нас, знаете, как сказали, у нас когда война закончится с арабами, когда они перестанут евреев ненавидеть, больше, чем любить своих детей. Они своих детей вот на джихад, вот на, эти, на на убийство евреев, они с детства готовят с трехлетнего возраста. Ну, там в программе вот так вот, например, например вот например вот русские что говорят? Мы вот мы братские народы, да, с украинцами. Они, говорят, мы братские народы. Мы против украинцев ничего не имеем. Ну так? да, ну да. Мы там как будто бы, как, они как будто бы так говорят, так на самом деле. А эти-то говорят на самом деле, мы хотим вас убить, мы хотим его уничтожить, мы хотим, чтобы вас не было. Так, и с трехлетнего возраста их это воспитывают вот так вот, с детского сада. Они с детского сада уже бегают с автоматами и стреляют по мишеням, на которых написано евреи. Так с ними как боро бороться можно? Я не знаю. — Ніхто тут не знає почему не Я не знаю, от бачите, Єгипет в тоже там були складні взаємовідносини, наскільки я пам'ятаю, там трошки з історії Ізраїль-Єгипет, але зараз сидить собі тихенько, нікуди не лізе, Туризм займається, приймає туристів, навіть там часом і Ізраїлю Ізраїль допомагав, по-моєму, там трошки. Да, ну так, это да. Но Якщо, наприклад, якщо, наприклад, придет к власти, опять какой-то там. про исламское ну, да. движение. Ну, то, да, они да. всех, у них это тоже это внутри есть. А це, это, знаете как, по-моему, уже в Иорданию Израиль воду постачает, да, пытну по-моему. Вот что насчет воды, знаете что я вам расскажу насчет воды. Я когда в Израиль приехал, у нас тут постоянная была проблема. Как так вот говорят вот, прогноз погоды каждый день, да говорят. Так у нас говорили, сколько воды осталось в Кинерете. У нас тут это озеро Кинерет есть вот это. И это единственный был источник, единственный источник был пресной воды. И нам постоянно говорили, есть была красная линия, нам говорили, 5 сантиметров за красной линии. Там прошел дождь, раз поднялся на 2 сантиметра. Каждый, каждый раз узнали. Даже если машину ты моешь на улице, и со шланга, те штраф дают. То есть, то есть нельзя, то есть расход воды нельзя. А за эти 25 лет, которые я здесь в Израиле, нас вообще про воду не говорят. Почему? Израиль перешел на 90% опресненной воды морской. это mm -hmm. вообще мы сейчас не слышим про него. Он там заполнился, и мы про него не слышим вообще. У нас 90% опресненной воды морской. А знаете, на какой энергии работает? Солнце, правда? Нет. Уже Бармалеи педали крутят. Энергия прибоя. А, привоє, ого, цікаво. Ты представляешь, как это работает? І ми в Іордані посилаємо, это все тиразу посилаємо, у них нікого води нет, у них вообще -то воды нет. И мы ну, я не води да. нет. В Яру Віордані посилають воду, да. так. От допомагають отримують. Ну якось. І, можливо, там людям дійде, що з де ви питну воду за рахунок кого і чого ви живете, скажімо, так, хто допомагає, то что же? Да они воду слюпи, потом ідуть и вред опять. Так что тут у нас тоже не сладко. Да, Ну, по идее, по идее, по большому счету, я считаю, что у нас все равно враг-то общий получается. И Иран, и Россия, и все эти, блин. Террористы, блин, мировые, блин. Да, да. Северная да, да, Корея, блин, да, все да, вот эти, да. блин. Но каждый день упьем за перемогу. Ну, это правильно теперь я говорю, я говорю, давай за победу. А, никакой победы нет, у нас только перевод. Это чудово. Так что вот так. Хотел еще вы не будете против, если я нашу разговор в себе на канале выкладу? Еще раз. Нашу розмову я выкладу в себе на YouTube канале. Вы блогер, что ли? Так, трошки есть. Давайте ще на чому поспрашувати, давайте. Ну, хар... добре, а що би ви хотіли можете самі розповісти чи запитати, можливо. <кій> ну добре, давайте, от, як ви думаєте, от зараз Трамп призупинив допомогу Україні. От буквально вчора було прийнято рішення. У зв'язку з чим це пов'язано, як ви вважаєте? Що він сказав Трамп, що не пропустив? Призупинив військову допомогу Україні. Тобто ракети до Петріот, ракети до Атакамс. З... Ні, до, до до цих э, атакомс, як вони. Я нуля. Як вони називаються, що нам ці атакамсы запускають. Дохаймарсів до припиняють і артилерійські снаряди припиняють постачати. Я думаю, що це временно що все вернеться скоро Не, ну, на назад. Нам сказали десь на пару місяців, на два місяці, ну, але така інтенсивність боїв іде, що зараз, якщо припинити постачання, ну, це може дуже погано відбитись на Україні. Це, ну я, ви ну, знаєте, я от кажу, сказати, лодер ну, же в Ізраїлі живу, да? Я от в Ізраїль як-то вірив, у нас є вера в нашу армію, у нас є вера в якби ну, в наших солдат, У нас есть вера, что, что, что Израиль будет жить вечно. У нас такая вера есть, Нет, есть в Израиле. Зависну, зависну. Я думаю, что Украина тоже. Я думаю, что Украина тоже. И вера... Вот Вот смотрите, вот, так. вот, смотрите, вот сейчас, вот, например, когда война началась, очень много появилось этих блогеров украинских, да, которые про историю раз, раз, рассказывают. И вот что вот, я заметил. Украина. Вот эта земля, где живут украинцы, да? Вот эта земля. Тут уже получается больше тысячи лет одни и те же люди живут. Турки пришли, захватили, эти пришли, захватили русские, а люди остались все равно. Люди здесь остались. Вот эта территория, они всегда борются за свою независимость. Всегда украинцы за свою независимость борются. Всегда у них борются за свою независимость. И поэтому они существуют. И они будут существовать всегда. Россия рухнет, все эти разбегутся орки, блядь. А эта земля, где живут украинцы, она все равно останется, потому что люди оттуда не двигаются. Это те же люди, которые тысячу лет назад жили, они те же люди здесь и живут. Те же люди, тот же народ. Его нельзя победить. Он, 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 не, он со своей земли никуда не уходит. Он воюет. Вот евреев прогнали со земли. А этих а украинцев никто погнать не может. Они тут и живут. Польша захватила, часть Польши живут, часть в Румынии живут, часть в России живут, часть в Российской империи живут, но все равно они за свою независимость всегда воюют, кто к ним не пришел. Тут, тут очень много про Бендеру говорят у нас. Бандеру. Что Бендера да, там. Бандера, правильно. Евреев, убивал, там, то, -то. И У меня, знаете, какое мнение по этому поводу? Если хотите, я вам Да, ну, цикаво, да, давайте, да. Я хочу такое сказать, но мое мнение такое, что каждый народ, каждый народ имеет право на своего героя. Пусть он для всего мира террорист, но если его народ чтит, никто другой не имеет права его осуждать. У нас тут в еврейской истории тоже были восстания, тоже были восстания против, против римлян, и вот у нас тут есть герой Баркогван, его зовут, который за, за, там сколько-то лет, тысячу лет назад, две тысячи лет назад поднял восстание евреев против против римлян. Для римлян он террорист, а для евреев он две тысячи лет герой. Ну, Звездно так, да? Поэтому я говорю, Вендеро мог убивать кого угодно, он воевал с кем угодно, с немцами воевал, с русскими воевал, с большевиками воевал, с поляками воевал. Те, кто пришел на его землю, с теми он воевал. Если украинцы считают его бортом за свою независимость, никто другой не имеет права им ничего сказать. Никто не имеет права осуждать это. Украинский народ. Он воевал за свободу, независимость украинского народа. Смог он победить, не смог он победить. Это другое дело. Какие методы он принимал, это другое дело. Если украинский народ его принял, значит принял. Нет, нет. Никто другой судить не может. Вот у меня вот такое мнение по этому поводу. Вот так вот я считаю. Вам. Я им всем, я всем рассказываю. Мне говорят, что ты, блин, ты, говорит, этот, фашист, нацист. Да, ну да. Ты как, ты тоже, да. как ты можешь так говорить, он евреев убивал. Какая разница, он евреев убивал. Я же его не оцениваю, что он евреев убивал. Это плохо, что он евреев Но, убивал. Если на это, то евреев он не убивал. Он взагалі, там принимал только один раз участие в нападе на... Міністра внутрішніх справ тоді ще Польщі, тоді там частина України була під Польщу цього піратського. І на тому все. А насправді, наприклад, першим заступником Степана Бандери в його організації, була людина єврейського походження, Міхаїл Ребет. Були цілі там єврейські сотні, лікарі госпіталя були, де от, там, лікарі були єврейського походження. Тобто це все таке розкручення пропаганди міфи. Так, ну... да, це совєтська пропаганда була, і все. Так же, ну. как вот, например, знаете, вот например, вот Махно, например, да. У нас Махно же отрицательный герой, правильно? Ну так, да. Махно. А котовский? А котовский то, что, скажем, грабизник, что у -у, грабував, крав, он герой. Бо за революцию. Он герой почему. Ну да. <сх magari> а, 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 они были вместе, там, два дружка. Что котовский, бандит, что Махно. Одинаково. Ну, так само, якщо згадати історію той самий Сталін. Скільки він там, тих почтових поїздів і банків, скільки він пограбували, то саме. Так. Да. А Ленін в закритому вагоні всю Росію проїхав прямо. на, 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 на Німеччина это... він проїхав. Так. Yeah. От. Так що так. Да. Ну так, а оцей кооператив yeah. озера зараз в Росії прийшов до влади. Та сама э, організована преступне э, угрупування. Сама банда yeah. прийшла. Орки, то. Да. Еще удивительно, еще удивительно, вот они сейчас говорят, Киевская Русь, Киевская Русь. Они говорят, Киевская Русь, мы потомки, мы потомки этого, киевских князей. Киевский князь, он потом, вот все вот эти князи, князь Владимир, все, все эти князи Долгорукий, все они потомки киевских князей, правильно? Я говорю, вот эти київський князь прийшов, ваше болото, блядь, завоював. Так ви що от этого русскими стали, що ли? Ви как були болотом, так и остались болотом. князь-то, правильно? Ех, прорвалось. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, За що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн. Зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитеся на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!